Всем привет с вами я опять Демен і це вже друга серія по игрени In The World. Зразу отмічаюсь, получаю то Hyoga. Так, забираємо очки пропуска. Збираємо оцю фигню. Да, нам уже так от повезло. Ми зараз здаємо формат. Убираємо і руку він уже нам не треба. А ставмо себе хінату. И мне надо лучше, сильнейше. Ну да, мне кажется, лучше. Скрин. Так, давайте получим еще бонус. Ну и давайте продолжим, продолжим нашу миссию прога каши и стартовать миллиард стартовой деревни. Так, и мы будем продолжаться у страны волны. Так. Так, мы следующее озеро, озеро недалеко. Надеюсь, все будет очень хорошо. Понимаем это задание. Так, стоп, нет. Так, он развитие деревни ниндзя. Вот тоже с все не появилось. Так, ну давайте, нужно. Ну нет, так, и давать давайте тут должно быть. А, значит, ты пропала. Круче не на вот то то есть я уже не помню. Это раз попробуем. Что нам? не хочет загружаться? Страновать. А, нет. Идет загрузка. Да, все загрузилось. Круче нити. Ну, Нет, попробуем. Что нам дадут? Закрыть их, шо нам дадут? Что за? Ну, те шо, шо, шо такие. Стрельцовая карта. Ладно, давайте зайдем. А не, я забыл сейчас экипировать Хенату. Ну ладно потом, ну зараз, берег просили озера. Так, он здавается показывается хина, знаете, такие фиолетовые такие надпись, как и звать. Да. Ну давайте мы распределимся, как она вообще сражается. уже сносить першу нигде. Ну и другое, то есть да. И хоть на их защитить набагато на лучше. И на атаке сильнейшее. И вона вообще полностью добавить лучше, больше улучшать, на этом техники лучше. И плюс ее можно вот, кстати, не эволюционировать, а улучшать. Да, есть такие хорошенькие плюс. Ну и і... все можно сказать про Хинатом. И можно нет там у барина зараз, и нам пока что недоступны. Не, не повезло, так 240. Ну нормально мы всегда. Так вот и зараз эпикируем. І хоч ви що в мене вже 7 левел, то це вже означає те, що в мене вже буде в, ну, помощі. Там випросять сакури вже скоро. Так що. А, тобто в неї теж кунаї, Kunai, ну ладно. Скриємо цей чат. Тобто, мені трохи не вистачає. ну ну зараз заберемо наш... М -м, заберемо Награду за нашу місію. Що тут? Мне же понятно те, що эти герои вони не движется. В общем. Ну, если так подивитися, то о, тут присутствует графіка. Слишком тихо, будьте чеком. Почему не делать сразу оказаться тут? Ребята, будьте осторожны, я сравлюсь с забузой. Значит, мы сейчас будем сражаться и с одним таким э, кровавым ниндзя, как Дабуда, и скрытого, и скрытого тумана. Ба, копирующий ниндзя к -к Какаши, неудивительно, что у призрачных братьев не было ни единого шанса. Дебильный, конечно, пластик, но ну, чё. О, это еще ниндзя-отступник Дабуда мощи? О, это есть ниндзя-отступник ну, да, по-моему, ну, очень-таки не стыдно, стыдно такие, и не стыдно уже. Начните кисюдик, как каждый вырвались. Назад, этот парень гораздо сильнее. Извините, руки прочь, старика, или наш наниматель будет растержен. Ну, он, это есть ихний наниматель. Что же, убей этого чудика. Да, вы запросили, его в голову, я ушел. Установите формацию защиты господина Татсуна. Да, вы застроились, сначала. Ну, в общем, он сражаться, конечно, да, забуза там сильно, конечно, потрепав їх, Но да. Там история його такая, ты шеин вырезал весь свой клан для того, чтобы здати экзамен. Це було, конечно, дуже жестоко. Ну, что ты поделаешь? И вы там какаши жлтый такая надпись хвинаты фиолетовый, а мы на зелено. Зараз наступит той день. Я буду зараз сражатий забузы. Давай я вот покажу, на что ты способен. И кто еще не в курсе, я играю на сервере 152 на ГАТО И кто хочет до меня присоединиться, давай, я добавляю всех сюда в друзья. Ну и плюс, можно так вместе гулять. Ну, сейчас посмотрим, какие силён Забуза. И у него, сейчас появилось 8 уровень. Слабовато, конечно. Да, тут присутствует 3D-графика, то есть, это нормально, как его. Сильный, так, конечно, удар. Хината, да, он дос достаточно-таки сильный. И тут вы что мяч у него чуть-чуть его подправили. Ну, это, в общем, не сказалось, но его сыли. Цели... Какаши, Забуза за оправдывает свою репутацию. Эй, парень, что ты прячешься? сам? Ты можешь выходить. Хаку. Большое спасибо, я как раз искал возможность убить Забузу. Это маска, ты не охотник из с Ты крут, ты знаешь, кто я? Судя по его виду, виду, и голосу, он должен быть не намного старше Наруто, но он уже не для охотник. Похоже, вот, это необычный обычный ребенок. Ну, в общем, то да. на самом деле, э, забыл, да, он пройтый, его бо он убил, ну, не случайно Хаку убил своих э, батьков, бо у него вот такие скрытые таланты, и за это, ну, его батька хотел быть, и да, был и маты, и... Ну и свою мать, и своего отца. Ну, что трудно хочет Саски. Что это за мальчик, который забрал тело Дабудзе? Теперь мы можем ее тохнуть? Ну, в общем-то да. Ты видел бой, этот парень брат сильнее, чем ты. А это сидит такой уникальных умений, в котором записаны мои индивидуальные ниндзюцу. Возьми его и урис свою силу. Ну, он все же открывает новые какие-то я, так сказать, ну, не знаю, и живу конечно. Да, изучаем вот такие вот, изучаем ось, изучаем, изучаем, все. Теперь нажимаем формацию, выбираем взрывной удар, это набагато сильнейше. Так, все. Давайте заберем вот это. Ну, так, по сути, все. Ну, что у нас хочет еще в Эй, вы, не делайте ничего плохого со свитком, будет родился со своей какашей, или я вас накажу. Ну, страшно. Со своей рукой, все уникальных умений есть индивидуальцы, которая позволяет зайти в чужие сны. Я никогда о таком не слышу. Давай попробуем. Ок. Саски Свит, давай попробуем войти в его сон. Тайна, конечно, прогадалась у, сос... у сон сос... Саски. Но хотел бы узнать, что у него там творится в голове. Стирачиха. Эээ. Это сантаски. Демен, посмотри. Как кто, черт. Как кто? Черт возьми, этот глупый брат. Почему ты убился в клане? Я хотел узнать, на что я способен. Но я разочарован перед этим кланом. Бывать тебя нет собака смысла на глупый брат. Убей меня, ненавидь меня и живи как Разоренная букашка. Ну, то есть, зараз могу нам сражаться с Да, тут он сильный, хочется сказать, но... Надеюсь, я его скоро просто себе заберу. А, у него все в ну, то есть нормально. Мать девятый. Ну да, тут, конечно, оказывается так, что он вырезал светла не из-за того, что... Треба было, ну, из-за использовать свои умения подавиться. А, і за то те, що йому приказала слова клана, це Хірозен Церотобі і не Мочі забуду. А уже забувся, як його звати. Точно вже так не повню. Може точно так сильно не я не повню, Давайте зараз прирвусь і тоді вже покажу, хто, ну то ще йому приказав. І я вернувся я повний хто був. Ну, хто йому ще приказ, це Данзеш Мура. Я не можу поки що показати мене сайт, не відкривається. Ну в общем, то він использовав то, тоді усі тіла тих убитих от Чиха і забраних шеринган. І потім уже там буде бої, даже там вже через ОГО огово багато. І тоді вже ви поймете. увидів, хм, двигайтесь. і все? Разве он не умер, этот мальчишка маски слишком быстро. В этот раз я должен разъединить все его движения. Ну Да, по сути, нам уже треба, наверное, заканчивать. Да, надо я продолжу уже. Не, давайте допадываемся и бой. Мост наруто. 8 уже Так, Саски черт. Этот парень маски забрал туда забудешь чтобы сохранить его они вместе с ними. Дымая наруто задержите его. Так, не нужно прорваться сквозь назу. Мы сильно постараемся давай быстрее. Зараз мы будем держаться процесс самого хаку. Ну, тут уже у нас четыре. Ебать я у них трех фиолетовых. Вы знаете, что хинату можна на 2 дня, на Руто через 5 днів получить, а у Чехусавский після того як поповнив щот, ну, на любое кількість. І в Хаку дивимось, дев'ятий уровень. Це такі приличники. Ну знаю, давайте пропустим. В общем туда. Так, Хаку, твій назад не успеет споє... неисводимой Хако Хаку корит Руто. Почему ты все время вступаешь на пути? Саски удар своим телом ради Наруто. Потому что ты делаешь? Ты идиот, перед тем, как делать, думаешь, что то Не, не умирает. Наруто не дышит, тем чакра выходит. Хаку, я тебя никогда не прощу, я убью тебя. Ну да, на таком мы заканчиваем заканчиваем. Наруто вылез свою чакру. Там вот где больше зрелище и у нас открывается магазин и что в этом магазине можем получить самоцветы камень защиты вип по сути мне это кетрева кристалл в форме пера для того чтобы стать таким как Да, какой-то будет ответить. Ну, что... Тебе нужно написать письмо. Да, тут, конечно, мало так видно. На письмо. Ну, у него есть Первый уровень. Ну, все, ребята. Ну, чтобы стать типа такого. Ну, дикий уже из Ниджитсу, ладно. И давайте... О, у меня 10 уровень сейчас наберу. Заворотся. И на этот раз подъемов что у нас хочет попадать Сакура. Каким имя звери Джираи Бунта? Да. Тот был Саски про крутой печать. Это был Орочи Мару. Тот был Асаму Хидан. А клан использует махтию касания. Это клан Хьюга. Какие новые ну, а компьютеры Каги запечатали руки Орочи все демоны, и какое наследие клана Учиха. Шеринган. ты выразил клан Учиха? Это. Це... Чиха и Тачи, что нашел Арчимару, ну все. И да, народ, всем удачи, всем пока, подписывайтесь, рассказывайте про моих друзьям, ставьте лайки, комментируйте, что вы хотели бачить, и ждите новых серий. Да, и уже с Фината. и да, народ, пока.